Здравствуйте, в эфире «Своих не бросаем». Истории подвигов и судьбы героев. С вами Юлия Краснова. И Артур Галеев. И гость нашей студии сегодня – участник СВО, советник главы администрации Куюргазинского района по вопросам СВО Владимир Хлынцев. Владимир, здравствуй. Добрый день. Владимир, вы воевали в составе ВДВ в десантно-штурмовой бригаде, верно? Так точно. Расскажите нам, пожалуйста, с чего начался ваш путь именно в зоне специальной военной операции? Мой путь в зоне специальной военной операции начался с началом самой специальной военной операции. Специальная военная операция началась у нас 24 февраля. Вот, и я уже плавно начал собирать документы, проходить медосмотры, в принципе, и снова уже попал на фронт. Считал своим личным долгом. По направлениям участия нашей бригады это было Попасное направление, битва за Попасное, Берестовой поселок там, ну и многие населенные пункты. Позже это было Запорожье, Вольное, Вишневатое и все в этом роде. По задачам нашей бригады десантно-штурмовой, ныне это дивизия, 104-я десантно-штурмовая дивизия, ну, естественно, штурмовые действия. Обычно позывные короткие, а у вас позывной «Интеллигент». Вот как так получилось? Но мы же с вами военный язык знаем. Вот. Он больше, особенно на войне, он более матершинный. А я умел в свое Сдерживать время не то, что даже сдерживать, а я мог это объяснить все без мата, более интеллигентно, вот, донести, так скажем, и объяснить. Ну и ввиду этого прилипло, так скажем, позывной «Интеллигент». И все. Вам подходит. Спасибо. Насколько знаю, в зоне СВО вы не только воевали, но и впервые в жизни снялись в кино. Я даже видела кадры, и мы их обязательно посмотрим. Расскажите, как это произошло. И произошло это тоже совершенно случайно. Произошло это действительно случайно. После определенного периода, во время того, как я уже вышел с Министерства обороны, это был февраль 23 года, я проживал в городе Мариуполь какое-то там время, и, в общем, выйти со двора там направо, дорога была направо, налево, направо выезжаешь, там как бы дома ломают, подбомбленные, разбомбленные дома, вот в ходе войны, а налево стоят военные. Ну, я подъехал, в смысле, я говорю, мне надо проехать, так и так, такие дела, задачи. Он не положено. Я говорю, ну как так не положено? Я говорю, надо проехать, говорю. Я говорю, тот-то, тот-то, по таким-то, говорю, делам, задачам. Он говорит, нет, не положено. Ну, я говорю, старшего позови. Все, подошел старший, потом еще выше. Ну, и предложили сняться в кино. Вот, мы, говорит, снимаем проект 2022. Этот проект называется. И как раз это был момент, когда танк переезжал машину. Ну и все, я как-то попал сначала в массовку, потом оказался в каскадерах, вот, и пошло-поехало. Там есть кадры, где прямо взрывы, где летят вертолеты. Отличается это от реальной картинки? Или это максимально было приближено к действительности? Это максимально было приближено к действительности. Нас даже местные жители некоторые проклинали, к сожалению, за это, потому что они после войны, их понять абсолютно можно. Те же взрывы, да? Те же взрывы, все то же самое. Ребята отработали на проекте очень великолепно. Это был мой первый проект, поэтому все было приближено к боевым действиям, и все было По-настоящему. Сейчас вы активно помогаете нашим бойцам, а в особенности с юридическими вопросами. Вы еще и советник главы Куюргазинского района. Скажите, вот к вам ведь обращаются, да, родственники бойцов. С какими вопросами? Знаете, на самом деле очень много обращений. В основном это обращения по поиску погибших. Вот больше сейчас перешло как бы на такое направление. Пропал без вести, мой муж пропал, мой брат пропал, моя там... Родственники звонят и спрашивают, как правило, за тех, кто пропал без вести пропавшие, без вести отсутствующие. Вот, то есть, в принципе, юридической работы как таковой нету. Вот, вопросы там о раненых, там, ну, очень много вопросов.
Что из этого хочу сказать? Что многие родственники опускают руки. Они опускают руки, когда не могут найти ни там, ни там. То есть определенный перечень, который нужно выполнить. Перечень задач. Мы должны обратиться сюда, туда, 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 туда. Да? То есть по всем фронтам проработать. Это же не значит, что он погиб. Поэтому каждый раз. То есть здесь, знаете, больше работа уже, я сам думаю, не юристская и не юридическая, а более психологическая. Ты как психолог выступаешь. Порой разговариваешь там по полчаса, по 40 минут. И убеждаешь в том, то, что действительно нужно искать. То есть не нужно раньше времени хранить военнослужащих. Нужно разобраться среди живых. Ну вот, Юлия, у меня один такой ярый пример был. Совсем недавно ко мне обратился боец. Он потерял родного брата на СВО. Конечно же, есть у нас централизованная система АЛУШТа, по которой мы узнаем, да, боец, например, находится на боевое задание, например, или он в Сочах, или он, например, в отпуске. Так вот, бойца окружили, и он 3 месяца, его местные жители прятали где-то за Донецкой Народной Республикой. Его 3 месяца держали в подвале, местные жители приходили, кормили, чем могли. И в итоге из окружения, когда наши войска подошли уже к этому дому, он похудел почти что на 40 килограмм и выбрался живой и невредимый. Ну, это удивительная история. Вот это пример о том, что вы говорите. Конечно, случаев действительно очень много. Одна женщина мне постоянно звонила, писала. Полгода она не могла найти своего супруга. И я уже не знал, чем помочь. И, она уже прошла все инстанции, в принципе. И лишь не дозвонилась до Красного Креста. А потом звонит как-то и говорит, вот, радость такая у нее, там, мой муж нашелся. Я говорю, знаете, живой, невредимый, там нет критических каких-то там повреждений, так скажем. Она говорит, слава богу, ранение было. Я говорю, знаете, дайте, говорю, ему подзатыльника, говорю, хорошего, говорю, от себя, говорю, от меня. Потому что, то есть полгода она, естественно, сама и как бы другим... На нервах постоянно, Конечно, слезы. конечно. Это очень тяжело А у него морально. там тоже такие глупые моменты были, по которым он не смог сообщить о своем местонахождении. Сейчас вы учитесь в Мариупольском университете. Да. Это все-таки, помимо того, чтобы успешно закончить университет, какие планы у вас на будущее? Планы грандиозные. Действительно большие планы. Но, наверное, нужно не загадывать в этой жизни. Говорят, загад не бывает богат. Поэтому надо плавно, тихонечко идти к цели, к поставленной цели. Счастье любит тишину. Но цель у нас одна — это наша общая победа. И я знаю, что вы только-только вернулись, можно сказать, что с колес. Из зоны специальной военной операции вы ездили с гуманитарной миссией и навещали своих ребят. Вот с кем удалось пересечься, это были особые эмоции, насколько я знаю. Поделитесь. Действительно, это было так. Изначально мы заехали к главе администрации Кургазинского района, Вилайт Алхович Ильясов. Он уже почти год выполняет боевые задачи в зоне специальной военной операции. Как у него самочувствие, как настроение? Настроение у него отличное. Он молодец. Мы летом справили его юбилей. Это было все в зоне СВО. Поэтому, в принципе, еще чуть-чуть, и он вернется. Удалось встретиться, наконец-то, со своими ребятами, с кем я был на фронте. На передовой с самого начала, практически с самого начала. Но это... Да мурашек. Конечно, это очень... Это неописуемо, это общение не купить никогда и ни за что. Вы как участник боевых действий. Безусловно. И участник СВО, вы знаете, что это такое. Поэтому... Что помимо песни, насколько я знаю, вы очень хорошо поете, что помимо песни помогает там поднимать боевой дух? Что помимо песни помогает поднять боевой дух? В любом случае помогает любовь. Она помогает не только там, в зоне СВО, в работе, выполняя боевые задачи, но еще и помогает, я думаю, выжить. Любовь же, она у нас может быть любовь к Богу, любовь к детям, к родине и вообще ко всему остальному. То есть, Артур, вы же сами, повторяю, участник боевых действий, вы же знаете, что такое жизнь в зоне СВО. Да. Чему она равна, да, когда вот по тебе там бежит там какой-нибудь там муравей во время обстрела, там, да, артиллерийского, и ты ему сдуваешь его, да, чтобы не задавить. Аккуратно. Аккуратненько, да, чтобы он выжил, как бы, да, и ты думаешь, вот я его не убил, и как бы
и моя жизнь останется. Ценность жизни очень сильно меняется. Так точно. Все начинаешь Так ценить точно. Ты по-другому. понимаешь, кто-то вообще на самом деле на этой войне. Поэтому надо ценить, любить. Вот. Ну и, наверное, там уж кому по возможности быть любимым. В зоне специальной военной операции сейчас задача, конечно же, победить. Вернуться домой целыми и невредимыми. Все-таки, что бы вы могли пожелать тем, кто приближает победу здесь, в тылу? Что бы я хотел пожелать тот, кто работает в тылу, продолжать дальше работу. Вот. Относиться с пониманием к участникам специальной военной операции. Вот. Без комментариев определенных. Потому что бывают еще и диванные эксперты, да, которые тоже осуждают, этот воевал, этот не воевал, этот был, этот не был. А вы, как участник СВО, вы же понимаете, да, мы когда встречаем участника СВО, который работал где-то ближе к тылу, так скажем, мы спрашиваем его и не обвиняем. Мы, наоборот, его по плечу похлопаем и говорим: хорошо, что ты туда не попал. Поэтому, надо поддерживать. А тот, кто поддерживает, вот люди, многие занимаются гуманитарной помощью, да и дай бог, дальше пускай занимаются. Это очень полезно, это очень нужно. И спасибо вам за то, что вы делаете для поддержки ребят и здесь, в тылу. Спасибо. Спасибо вам. Это была передача «Своих не бросаем» о подвигах современных героев, о тех. Кто приближает победу в тылу? С вами были Артур Галеев И Юлия Краснова. Увидимся через неделю.